Друзья, всем привет! Всем привет! Наконец-то нам дали выходные дни. Первомайские праздники, у нас 2 дня выходных, и мы решили ехать на рыбалку. Значит, мы едем в Волгоградскую область, на Цемлянское водохранилище, ну, в один из, как заливы там или что-то, в общем, на Цемлянское, в сторону Цемлянского водохранилища. Сейчас еще приедем, будем место искать, потому что праздники, народу будет, естественно, очень много. Говорят, зашел карась в бухту. Сказали, зашел морской карась, цемлянский морской карась, и мы мчимся за карасем. Там, конечно, сазан не зашел еще, да? Нет, Сазана пока, говорят, еще не зашел. Ну, мы рады будем и карасю, мы рады вообще будем, что будет ловиться, тому и будем рады. В общем, все, пока мы едем, поищем место. И дальше ехать и ехать. Да, нам еще далеко ехать. Мы сейчас только по Ростовской области едем. Мы едем с Краснодарского края в Волгоградскую область, получается. Где-то расстояние... 300 километров. Где-то 300 километров нам ехать. Зато мы сами тут. Значит, никто не проехал. Место Никого нету, да. Кстати, Никто не проехал. никого. Ну, кто-то был до этого. И дровишки тут есть. Все. Все, выгружаемся, потом туда надо гулять. Ну, ты сумку взяла? Мы все, доехали. Место наше свободное. Мы здесь рыбачили в прошлом году. Нам очень понравилось. Переживали, что будет занято. Нет, все свободно. Будем Ветерок. Правда, вот ветерок. Вот таких карасевый. Да, Сергей надеется. Ветер метров 5, наверное, где-то, да, по прогнозу. Но к вечеру должен утихнуть. 2-3 метра, по-моему, там в секунду. Это на завтра. А вечером, я не знаю, не смотрела. Дождь, да? На вечер? На вечер возможен дождь стоял. Это возможно. Возможен. Будем надеяться, что его не будет. Ну все, забрасываемся. Так, прикормка у нас как обычно. Самодельное вот пшено. А ну-ка. Ой, как пахнет. А это прям вообще жвачками пахнет. И вот такую какую-то взяли. Заехали. И дома сварили кашу. И вот покупная. Какие-то там прям... Ой, глянь, такие кусочки. Давай. Сейчас намешаем всего. Ну-ка. Короче, если вместе. Слушай, вот это вот, а что это такое за прикормка? Пахнет как жвачки. Жвачками. Это кукурузка. Жмых кукурузный. Хватит, много не надо. Кукурузой. Ну, давай макухи заодно еще. О, нам рыбку накормим, да, вкусняшками такими. И чуть-чуть. Хватит, много тоже не надо. Угу. Пакетики.
червячка. Наших толстячков. Червячков. Вот таких монстриков. Ну, крючочки тоже не маленькие. Так вот. И оторву, чтоб пах. Так, и второй. Так, вот этот крючочек. Опарыша не будем пробовать? Опарыша. О, Че, Паш? пробовать не будем опарыша. Все, и вот кормушка. 2 крючочка. Пробуй. Вот такие. Все. Давно я сюда хотела приехать. Прям очень хотелось мне сюда. Ты куда забросил? Так. А, прямо туда. Ага. А, да. Пойдет. Пока, на первый раз. Сейчас мы перекусим, потому что мы выехали с утра. Пока доехали, пока место нашли сюда. До этого, вернее, место доехали. Кушать уже хочется. Время уже после обеда, да? Первый час, скорее всего. Ну, тут у нас перекусить. На вечер, я надеюсь, мы наловим рыбки, ухи хотим сварить, если поймаем. Все, пока поедим. Блин, а руки не помоешь, да? А вода, глянь, какая грязная. Да нормальная вода. Да ну ты чё? О, поклевка. У Сергея поклевка. Ой, поклевочка. Ох ты. Есть? Что-то хорошее. Да ты чё? Вот только начали есть, у Сергея поклевка. Ну давай, Сереж. Посмотрим, что у тебя. Первый. Первое, да. Только забросились. Ну, минут 5 где-то прошло. Да. Пока. Так, смотрим. Смотрим, что там у тебя. Ты-ды. Карась, ты-дынь! Первый карась. Поверь. Да. Вот так вот. На красного, да? Да, между прочим, глянь, он сверху взялся. Он прям за нос тут взялся. Кажется, дождь собирается. Вот оттуда идет сюда. Ну, передавали на вечер сегодня дождь. Вот, есть. Есть. Есть, да. Сереж, сходи, включи ту камеру. И ой, и неплохой. Ага. Такой карась. Тихо. Ой, да, мы уже 2 штучки поймали. Такой карасик. На уху поймали, да? Кто-то говорит, уха с карася. Ну, какая рыба есть, такой варим. Что есть. Ой, у меня поклевка. Ой, есть. Есть. У меня поклевка. А, глянь, как ведет. Интересно. Ой-ой-ой. Так, небольшой, но карась. Громыхает. Гром громыхает.
Так, тихо. У меня карасик тоже. На верхний крючок взялся. На верхний? Угу. Вот такая. Ладно. Так, ты подальше бросаешь, под камыш? Да. Ну, вот так, ну. Просто надо. Вот так и надо. Да? Конечно. Ну, только, видишь, получается, у меня вообще точка будет накормлена в диаметре 10 метров. Я бросаю туда, куда летит, туда. Я меткостью я не страдаю. Куда полетел, туда и полетел. Где упала, там, да, туда и упала. Я не меткач. Косю я. Тоже вот место хорошее. Вот. Кто-то ловил. Так, а что здесь посмотреть? Ну, тоже ничего тут. Место дальше. Ну, вот там вот, если что, можно. Плещется, рыба плещется. В камышах там трется немножко. Здесь у меня, я там пока ходила, смотрела. А здесь поклевка была. Тоже отпустила. Вот. Отпускает. Наверное, уже сидит. Сейчас, если отпустит. Да, наверное, сидит. Есть. Да. Не надо. У меня включено там. Мелкий. Тяжести нет такой, знаешь, как обычно тянешь. Да ничего, нормальный карась еще. Хорошенький пойдет. Пойдет. Конечно, не кругляш, но тоже ничего. И еще и оторвался. Слабо что-то берется. Вот такой. Опа. И вот у Сергея что-то есть. Что-то сидит. Ну и хорошо. А мне сейчас надо за аккумулятором сходить, а то уже камера там разрядилась. Ой, у меня, по-моему, поклевка. Сереж, у меня поклевка. У него карась, а у меня, по-моему, поклевка была. Так, Сергей, он вытягивает. Давай, посмотрим. Блин, у меня клевало. Давай отцеплю. Не крупный, да? Да, ну пойди. Да, такие не Какой крупные. есть? Не сильно крупные. Можете это, подойдет к руке. Пузырей нету, как в прошлом году. Здесь мы таких пузыриков ловили, таких. Сейчас пока нет, таких не зашел еще. Угу. У меня есть, если не сойдет. Неплохой. Вот такой карась. Вот этот более-менее сегодня. Вот такой.
Этот ничего, гля. Ничего, видишь. Наверное, на бой, он чесночный. Я чесночный бой повесил. А, ты нашел их? А? Нашел? Ну, Много? 3 пачки. О, отлично. Не, ну 2 пачки этих чесночных, а 1 малиновая. Я еще не глянь. Ничего. Да, это хороший. Давай, я цеплю. Тихо. Ну что, на этого? Нет, бойл твой целый. Не, вот он, да. Бойл твой, вот он. На обычно. На червя. На выполз. На выползка. Неплохой. И прям хорошо взялся. Зацепился очень хорошо за нижнюю губу. И прям как конкретно влез. Вот такой крупный. Угу. Еще один. У тебя? Ну, ложи, бежи. Иди, ставь. У Сергея поклевка тоже. А, у тебя отпустила даже. Она дергала так, что он сидит. Сидит, посмотри. Да, он сидит. Пробуй. О, есть. Ого. Упирается хорошо. У меня 2 штучки, глянь, Сереж. Да, сразу 2. Я еще думаю, так упирается хорошо. Да, и хорошеньких 2 штуки. Повезло. Да? Тебе просто повезло. Хорошо заглотил мне как. Да. Угу. Дуплет. Угу. Парочка. Один сошел. Да, вон, глянь, какой. Ой, обалдеть. Хорошенький. Вот это красавчик. Красавец. Крупненький. Отцеплю. Да, отцеплю. Отцеплю. Вот так. Такой. Твой? Нет, сиганул сейчас этот, летись, наверное, от этого, отсюда как текает. А, может. Прямо туда, как сиганул по прямой. Ну да. Вот так вот. Угу. Глянь, на тебя. У меня? Так, вот, отпустила на тебя. Отпустила. Сейчас там, наверное, что-то у меня сидит. Все. Прицепил. Ой, вот там. Все.
Да. Мгм. Пока снимала орланов. А у меня здесь поклевка, а я снимаю. А у меня здесь поклевка. О, как ведет хорошо. А я орлов снимаю. О, ушел. Блин, хороший карась был, вот здесь прям ушел. Ну ничего страшного, мы их и так уже прям наловили. Много, да? Ой, зато себя, глянь, поймала за шнурок. Сейчас Сергей поймал вот такого карася хорошенького. Снимаю, все. Стала с крючка отцеплять. Смотрю, камера выключена. Сняла. Ну, в общем, такой карасик. У Сергея, у меня поклевка. Мы прям подкормили под вечер. Прям часто прям начало, да? Не успеваем. Даже не успела там вторую камеру включить. Ну, не сильно крупный стал попадаться. До этого не стала снимать. Крупней был. Это два мелких. Пойдет. Пожарим, пойдет. Так, сейчас нас атаковали муравьи. Хорошо, что не залезли в саму еду. Сейчас здесь у нас все сладкое. О, поналезли. Хорошо, хоть в ящик закрытый этот контейнер. В контейнер не залезли, а тут мы, у нас там все было бы. Ой-ой-ой. Вот так. Да, муравьев здесь, конечно, очень много. Вообще. Так. Что они тут? Сахар? Нет, в сахар не залезли. У нас здесь сахар, чай. Что там такое? Ну-ка. А ну, подыми, Сереж. Приподыми. А я не поднял. Не поднял? Сергей, мы уже сейчас пойдем. Ну, в принципе, мы будем доставать, когда посмотрим. Нормально. Сегодня уже неплохо прям подловили. Так, все. Идем мы заготавливать дрова. Это все оставляем. Соль. Соль берем, ага. Что здесь? Чаек. Что? Картошка на уху. Так, масло для жарки. Сковородка. И контейнер забираем. Ну, это туда потащим. Там. Да, да, там распилим. Да. Вот эту пойдет. О, глянь, какое дерево вон лежит. Слушай, вот это не пойдет, Сереж, глянь? Пойдет, я положу. Так, а вот это что за следы? Это не кабани такие следы? Вот это не кабани следы? Не? О, вот тоже на растопку будет. Сейчас это все возьмем. Ой, вот еще валяется тоже. А, смотри, вот оно. Дерево какое толстое. Сейчас я его вытащу. О. Наверное, вот этого и хватит, да? Не хватит? Пойдет. Глянь, вот еще. Посмотри, вот этого. Это пойдет ложить, я потом. Да.
такая вязкая это. Блин. Сырое? Она не сырой, она сухой, вязкая. Так, ладно. В стороночку. Ой. Это сюда. Вон и сюда ветер подул. Там еще 10 раз переменится. Ну здесь хоть затишек со всех сторон. Так. Подожди, да, он сейчас будет выпрыгивать. На жареху? Да, на жареху. Так, тихо, блин. Вот. 4 на жарешку, наверное, да? Да? 4 на жареху хватит. И на уху давай. Таких не сильно крупных. Моторка несется. Так, что? Ну, на уху. Помельче выбирай. Крупных дома, Да пожалуй. ладно, на. Одного можно. Глянь, думаю, что на это. Вот она. Сеточки, да? Все, хватит? Так, сколько у нас? 2 на уху, да? Еще давай одного. Вот он мало. 2 мало. Головы от жарехи будут. На. Давай еще одну. Хватит? Да, 3 карася, головешки. На еще. Все. Вот это. Все, хорошо. Все. О. Что там? Сейчас выскочить оттуда. Я его накрою, он не выскочит. Может, надо было хвороста какого-то наломать. Камышей. Дай поедем, сухой. Камышей. Так, что здесь у нас? Это кастрюлька. Так, масло растительное. Чуть было не разлилось. Тарелки. Только дверь надо закрыть, чтобы она не пиликала. Да, дверь закрыть, чтобы она не пиликала, а то сейчас будет пиликать. Ну, пиликает и пиликает. Тирочек стих. Он и там стих, посмотри, нету, да? Ну, немножко, ну, пускай. Почти нет, но там все равно было. Пускай здесь. А что ты ищешь? Мелкий. Чугунок. А вот я его достала. Все, в пакете. У меня с левой стороны. Ой, а нож какой тупой. Да, я тебе говорю, надо его сейчас наточить. Вот так. Мучение. А ты точил об тарелку? Да, наточил. Это мы покупали нож в магазине, а нам сказали, что вот этот нож точить не надо. Его только достаточно вот так вот берешь тарелку и вот так вот. Да, вот так? Там вообще ни о чем. Ну, сейчас Ни о чем. посмотрим. Так, Сколько раз? Да я точил.
Вот так, вот за об эту, да? Ну вот сейчас глянь. Ничего, он вообще не точится. Не. Да, он ни грамма не точится. В общем, нас обманули. Или у нас тарелка такая. Не, у нас тарелка не точилка, Сереж. В общем, вот так. Какая должна быть? Ну, наверное, какая-то другая должна быть тарелка. Особенно. Да, скорее всего. У нас Особенно, да. тарелка не та. Не, почему устал? Чё ты? Глянь, как хорошо стал резать. Как по маслу, посмотри. Да, Сереж, правда, нас не обманули. Посмотри, как хорошо стал резать. Я тебе честно говорю. Нет, честно я тебе говорю, он стал лучше резать. Прям как по маслу. Посмотри, как прорезает. Хорошо. До самого хребета он. Аж хрустят косточки. О, отлично. А ты уже... Мгм. А ты уже прям... Так, сейчас, конечно, помельче надо. Так, ладно. Уже начал тут говорить, что... Да ты начал говорить, что он не так, не точится. Ну да, ты же говорил, что... Ой, гремит, гремит. Быстрее надо сейчас пожарить, пока... Ну, потом молния. Молния была? Потом прямая вот так. Да ты что? До самого. Вон Сергей говорит, что... И молния уже была. О, все. Загорелся. А как закрывать? Маслечко. Ой, гремит. Ой, гремит, гремит. Грим, да, вот тот просто. А вот там чище. Может, нас и Вот обойдет. туда пошел. Пошел в ту сторону свалился. Ну, будем надеяться, что свалится туда. О, обалдеть. О. Слушай, надо было на кусочки, Сереж, хвостик не помещается. Да, порезать караси, видишь, побольше положенного. Мы что, в прошлый раз жарили меньше, что ли, караси были? Ай, такое чувство, что сковородка уменьшилась. Хвостики не зажарятся. Посолим. А, запах пошел. Запах пошел хорошенький, вкусно. Немножко. Хвостик сыроватый. О, караси какие. Этот что-то карась не зажарился, наверное, сдувает чуть-чуть. Я говорю, этот карась что-то не зажарился. Один зажарился, один нет. Наверное, ветром все равно сдувает. Ну, я сейчас тут тоже повторно еще пожарю. Ну, разрезай на кусочки. Просто напополам. Ну да, так будет получше, наверное. Так что сейчас вот сварим ушицу. Да. Караси, как всегда, в первую очередь жарятся. Ой, а мы когда в прошлый раз здесь были, мне так понравилось. Это первый раз наш был, да? Мы как раз первый раз карасей тоже вот это жарим. Сереж, Хорошее место. Да, место хорошее. Мне нравится. Мне нравится. Гремит, ветер поднимается, тучи темные. Ну, там дальше вот вроде светло, вон там. Но неизвестно, что там. Может, тут с градом даже вот идет. Вот там вот это такое. Лишь бы градами. Это самое. Ну, уже вот прям все. Молния была, сверкала. Вот там вот так. Вот там вот нормально. Это ветер будет. Я думаю, Ветер подул. шумит, думаю, Да, вот. просто ветер. Вот такое страшное что-то заходит, интересно. Застанет, не застанет. Ну, рыбу мы уже половину пожарили. Все, птицы начали, глянь, птицы сполошились, закружились. А вот это вот идет град, наверное, Сереж, глянь. Я не знаю. Вон оно. Давай, наверное, потихоньку Так, мы будем складываться в машину. Потому что
Сейчас, не дай бог, Да, Сереж. По-моему, это дождь. и мы ничего не успеем Это, по-моему, ливень. убрать. Так, знаешь, на в карман ложи ключи. Все. Хорошая рыба. Выключай. Да нет, я пожарю. Не выключай. Давай, пока есть, я пожарю. Сверкает. Вот это все убирать. Да, это все давай, убирай, убирай. И сидушки убирай, Сереж. Кого? Сиденье. Так, сидушки убираем. О, пошло, пошло, пошло. Ветер. Может, сейчас просто ветер пройдет, продует. Выложим, ну и она. Да, да, да. А если не пройдет, то вдруг... Страшное заходит что-то. Так, и корочку хотелось еще пожарить. Сейчас тогда в машине посидим. Мы мокрые. Ну, птицы полетели. Так, это же... Ну, это дождь идет. Дождь. Все, ребят. Не повезло нам. Сухой нам не повезло. Рыбу мы успели пожарить. Чуть-чуть она пока бегала, чуть пригорела. Ну, Вот, блин, получилось у нас. Нехорошо. ой, сверкает. Все сверкает. Сейчас надо все это убирать. Сумку. Сейчас будем. Так, эти давай сидушки, наверное, убирай. Стол пускай стоит. Хлеб сейчас возьмем. Там поедим. Спереду поставлю. Все это сюда. Треск стоит. И корочка. Вот так. Все, успели. Вон, нажарили рыбы сколько. Да, рыбка вареная. Вон она. Все, сейчас уходу варится. Пожалуйста. Вот куда Сергей поворачивает, туда дым. Вот смотрите, стоял там, дым стал туда дуть. Вот сейчас вот перешел в ту сторону. Смотрите. Вот он уже. Все, дым пошел на него. Короче, куда он стоял, все, пошел дым на него. И сейчас вот уже какой раз он стоит, да, говорит, не пойму, что такое. Туда станет, раз, туда, Он туда. уже разворачивается. Подожди. А ну, сюда будет, нет? Вот он уже, вот он сюда пошел. Видишь, я стоял там, туда же. Ну да. Сейчас сюда пойди. А, ну вот сюда становись, отсюда не будет дыма. Вон Будет, отсюда ж ветер. будет. Навряд ли, где я стою, тут не будет. Я стану, будет. А ты говори, куда дуля, туда дым. Дули крути. Че ты? Так, икру попробовать. Вкусно. Вкусно? Угу. А ну давай попробуем. Будешь? Угу. Куда дуля, туда дым. Посидеть еще, половить. А он пройдет же, он кратковременный, до скольки-то прекратится, там написано было. Ну, там что-то. Так, рыбы здесь нет, потому что Сергей рыбу не любит вареную. Сразу ее в первую очередь варит рыбу и достает. А потом бросает картошку и икру. А, и лук. Укроп, специи. Все. Это все, что есть. Так, нам кто-то писал в комментариях, как вы едите уху из карася. Ну, что поймали, то и едим. Но, между прочим, очень вкусная получается уха. Нормальная. Попробуйте. Хорошая уха. И когда голодный, и такую поешь. Да, не то, что голодный, ну и такую поешь, правильно? Вкусная. Не, ну, Нет, уха хорошая. кому как. Нормально, нормально. Не, может кому-то, конечно, и не нравится, но другой рыбы у нас нет. Мне лично нравится. Да. Все. Так. Так, Олег, пакетик нема? Ой, мусор. На, вот сюда бросай. Давай сюда. Ну, стоп. Я здесь пока поставлю. Все, приступаем мы к трапезе. Мы прям перебдели. Ну, лучше, конечно, перебдеть, да,
чем не добдеть. Начали стулья все уносить. Быстрее. Ну, успели, пожарили, уху сварили. Ушичка, он Сергей говорит, знатная уха. Все, сейчас поедим, а потом пускай уже дождь идет. Давай. Добавляй. И мне, конечно, да. Перчику тоже. Вот. Все, здесь у нас вот рыба. Всем приятного аппетита. Да. Будем мы кушать. Мы, наверное, отключим камеру, чтобы никто слюной не подавился. Ну, я попробую тоже скажу сейчас, что. Нормально, вкусно. За целый день мы уехали с утра. Вот чуть-чуть, перекусили очень мало. Я прям так пару бутербродиков, там яичко съела перепелиное маленькое. И все. И как бы там рыбу в основном ловили. Кушать не ели. А сейчас вот посидим. Рыбки подловили уже. Рыбы прям уже поймали неплохо, да? Ну, прям уже поболее десятка 2-3 где-то мы уже поймали, да? Да больше. Ну, где-то так. Ну, десятка 3 мы карасей поймали, это точно. И у нас еще завтра, до обеда мы завтра. Ночью хотим попробовать пойти сазана половить. Бросить, может быть, будет сазан. Он даже сейчас вот вечером все стихло, так это, он прям прыгает, выворачивается хороший. Да. На бок ляпается. Да, прям вообще. Сейчас, если дождь не даст, конечно, то может он заходит такой, что... Все-таки идет, мы думаем, вроде обходит. Ну... Вот этот обошел, ой, чуть уху не разлила, чуть не разлила уху. А вот с той стороны идет. Но по прогнозу стоял на сегодня на 7 часов где-то дождь возможен. Вот не пойдет. Возможен небольшой дождь, по-моему. Это когда? Вчера я смотрела, но прогноз погоды он обычно ж меняется, потому что вчера это было вчера, а сегодня уже он мог там все поменяться и совсем все по-другому. Уха с цемнанского карася, это вообще, это что-то. Да, так что вы не говорите, что она невкусная. Он жирный, во-первых. Я вот сейчас расчинял, икра жиром заплытая, просто заплытая жиром. И сам он вкусный, сладкий. Мы, знаете, еще почему ездим сюда, вот именно на Цемлянское водохранилище, ну, в эту сторону. Нам нравится цемлянский карась, потому что, вкусный он. Да. Маныческий, он вкусный, но абсолютно не такой вот он, да, не то. Он жирный, вкусный, особенно вот когда если морской заходит, то там вообще. А я не знаю, это какой морской вот это мы сегодня, или морской. Это морской, но мелковатый. Да. Картошка мягкая, обалдеть, рассыпчатая. Сейчас он Сергей свет хочет сделать, да, провода забыли. В общем, мы вообще сегодня торопились. Я даже не сделал. Обалдеть. Слышь, а что мы без света будем, да? Вообще без света. Ой, чайник закипел. Ладно. Я сейчас залью. Смотри, камеру не свали дверью. Чайничек закипел. Так, пойдет? Да, уже лучше. Да, уже лучше. Икру мы сразу съели с пивом, как только пожарили. По чуть-чуть. И с пивом прям так хорошо икра зашла. Сергей доедает кусочек. Все, тишина. Ветер затих. Да, хорошо, да. Может вернуться. Вот, мы испугались, да? Да я уже думаю, что такое? Каждый раз, куда ни приезжаем, всегда погода меняется. Всегда там что-то происходит. Главное, что моментально. Моментом, да. Вроде все нормально, а потом бах и все. Главное, чтобы еще завтра выехали отсюда. Выйдем. Да, просто. Все. Едим рыбу. И потом мы идем ловить дальше рыбу. Пробовать сазана. Мы отключаемся. Да? Да.
птицы чирикают. Ой, какая красота. Ну, это просто не описать словами. Ну, слышите? Сейчас я стану. Здесь еще шакалы воют ночью. Вообще. Ой, как я это люблю. Там еще кто-то лазит в кушарях. Слышишь, Сереж? Я говорю, там еще кто-то лазит в кушарях. Ну, может, шакалы какие-нибудь. Потому что здесь по ночам всегда шакалы воют. Мы вот сколько были, да, вот мы поночевали. И шакалы подскуливали. Сейчас, слышите, как птичка поет. Вот шакалы. Не, это лиса. Лиса? Вон он шакал. А, на той стороне. Вот, это лиса. Вот, ага. А там? А шакалы на той стороне реки. Вот там. А, там сзади. Это волк. Это волк. Суки. Это что, шакал или волк? Шакал. Ой, ребята, слышите? А. Тихо, Сереж. О, еще один. Так это шакалы или лисы? Шакалы. Глаза не светили. Угу. О, карась. Ага. Ну надо ж ночью. Ну, ночью и карась. Так, а наверное, у меня тоже. Сейчас я попробую вытащу. Потому что клевала. Ой, глянь на крайнюю, Сереж. Вот у нас засветилась. О, бьет. Ага, бьет. О, да. Есть. Сошел. Нет, не сошел. По-моему, не вижу ничего, темно. Посвети хотя бы, где он. Вот он. Ага. Блин, я думала, сазан будет. Не, карась ловится. Ачик. Не, такой, ну, обычный вот карась, небольшой. Это сазан. Так, а как это отпустить? А ничего ты. Нету? Подожди. Вот ну, эту. Вот отпускай. Давай. А только отпусти. Ага. А, вот он. А, вот он. Ой-ой-ой. Еще надо отпустить. Ага. А, не спешу. Ой, дергает, уйдет. Давай. Не спешу. Ой, уйдет. Уйдет. Подвожу. Зайди. Какой крупный. Взял? Нет. Он уводит. Не спешу. Возьми. Взял? Есть, я поймала сазана. Ебал! Крючок сейчас мне вопьется. Тихо. Вот это да! Надо. Сереж. Вытащи крючок. Сейчас. Все, тихо. Вот это да!
Ё-моё, какой! Ты знаешь, поклевка была такая обалденная. Ё-моё! Ребята, Сереж, спасибо, что ты мне помог его достать. Обалдеть! Сколько он весит? Блин, ребятки, это мой сазан. Ой, красавчик. Красавчик, посвети на меня. Такой. Гляньте, ребята. Такой. Обалдеть. Это мой красавчик. Я уже думала спать идти. Давайте сфотографируем. Слушай, красавая, у меня руки трясутся. Сердце тарахтит. Да, полезь в карман, у меня здесь. В кармане, вот тут телефон. Где? Да, вот. Нет, вот тут, вот это раздень. Руки. У меня руки трясутся, руки трясутся. Да я как потянула, бах. Надо быстрее бросать. Сейчас. На червя. Это самое. Так, вот такой. Давай. Сейчас. Нашел? Сейчас я. Сейчас. Подожди. Обалдеть, я думала уйдет. Слушай, думала уйдет. Промазал, он крутанулся. А? Он крутанулся, не успел. Я потом беру фонарик вот так вниз, раз, думаю, чтобы он не видел, а сам подсак вперед. Ага. А то он света боится, Ну да. начинает это. Обалдеть. Вот это хапнуло. Обалдеть. Давай. Я бы на леску на свою не вытащил. Не вытащил бы? Давай, держи. Давай. Как надо? Подожди. Так. Нет, вот так, развернула. Вот так. Вот такой красавец. Лежит. Ой, я рада. Это кто б знал как. Гляньте, какой.